Всем привет, с вами Даша, и вы на канале Даша Снэп. Сегодня я снимаю видеовлог. Потому что мне купили новый телефон Lenovo K5, и я гуляю с Викой. И поехали. Гулять ко второй школе, и мы уже подошли к мосту, к нашему. Сейчас мы будем подниматься на мост. Вот он, он большой. Вот, пошлите. Вот мы уже на мосту. Такой тут вид. Тут Вика. Вот. Это телевышка, но я боюсь туда показывать. Вот. Это мои ноги. Мы спустились с моста. Ветер дует, у меня волосы все. Как сказать-то? Колесо. Завертываются. И сейчас мы идем во двор второй школы. Погнали дальше. Мы идем около магнита. Тут много людей. Не бойся меня. Кысонька, ты тоже меня Меня все кысоньки боятся. Они убежали от меня. Надо будет еще потом на обложку сфоткаться. Можно просто фотки ставить там. Не знаешь, как протяжки на обложке делают? Так можно так сделать. Не знаю. Вообще хочу посмотреть. Сейчас мы пойдем ко второй школе. Там Вика вот там. Снимает тоже. Нечего делать. И мы сейчас пойдем ко второй школе. Мы уже идем. Вика наконец-то пришла уже. И что, нам долго еще идти? Нам еще чуть-чуть. И школа в той стороне. Ну ладно. Куда мы идем? В какой-то двор мы идем. Я не знаю. Если что, можем сходить на эту незапрошку. Дальше снимем. Мы идем в двор какой-то. По аллее. Там тетя Саша. И мы идем по какой-то аллее. Я не знаю по какой. Кстати, Леся покрасилась, она сейчас красная. Красная. Волосы тоже. Вот. Мне волосы И я, короче, буду продолжать снимать видео уже во дворе. Мы уже пришли во двор, и мы катаемся. Я сейчас упаду. Я стараюсь быстрее. Скачай меня. Там Вика. И я упала. Качаем Вику. Гронишься. Тут дети. И мне чуть-чуть стыдно, но это не важно. Качаем. На качельке, это Вика, это я на качельке качаюсь. Нагулялись в этом дворе, и мы идем в другой двор. Мы сваливаем. И, наверное, скоро уже будет конец влога, потому что он слишком длинный. Мы идем во двор второй школы. У Вики очень красивая прическа, ей сделала Олеся Кузнецова. Вот. Это кушать надо. Да? Идем. Мы проходим мимо двора, в котором гуляли еще до того двора. И мы уже почти подходим ко второй школе. И пришли во двор второй школы. Не дошли. И нашли еще один двор. Тут вот такие вот качельки крутые. Сейчас я
ней качаюсь. Только я, наверное, я не знаю, как я буду качаться. Вика тут. Ладно, пошли. Мы запутались в этой важно. Тут лазилка есть. Мне очень больно укус. Фу, не укус, а царапина, которую мне сделала. Тася, это моя кошка, вот она. Кошечка маленькая, я ее показывала в видео. Вот Вика. И в березовую аллею. Тут много березок. И, кстати, мы около второй школы. Сейчас мы идем во двор. Мы пришли во двор, и тут много детей. И мне как-то не очень снимать видео при незнакомых людях. Вот. Мы опять качаемся на качельке. Сколько мы уже качели? Самое наше руколицо. Руколицо. Сейчас я сниму детей. Около дома Вика снимает цветочки, и мне тоже охота поснимать цветочки. В этом видео я скинула ссылочку с моего ВК, с моего инстаграма. И как бы это уже конец влога. Мы обошли 5 или 4 дворов. И вы это сделали вместе с нами. Всем пока, ставим лайки, подписываемся на мой канал. До скорых встреч!